граждане Донецкой Народной Республики, жители Донецкой и гости столицы, поздравляю вас с праздником Великой Победы! В эти дни мы вспоминаем годы советского народа, одолевшего фашизм. 73 года назад наши деды и прадеды совершили невозможное. Они сломали крикет фашистской гаре. Спасли весь мир от коричневой чумы. Помнить подвиг наших предков мы будем помнить всегда. А героизм воинов-победителей останется примером для наших поколений и для наших детей. Великая Отечественная война унесла миллионы жизней. И сегодняшний праздник, праздник со слезами на глазах. Прошу почтить минутой молчания героев павших в боях за Родину.